Всем привет! Сегодня в обзоре часы Timex. Модель называется T5K402. Вот так она выглядит. Сразу скажу, что у меня была в обзоре модель, которая похожа на эту, по крайней мере, которая вот использует тот же стиль стрелки и на все поле цифры. Я ссылку оставлю. Вот в этом месте будет ссылка, можете посмотреть. Та модель более навороченная, более сложная, называлась T5K403. Посмотрите, а сейчас давайте вернемся к этой модели и посмотрим на нее подробнее. Итак, вот так часы выглядят. Диаметр корпуса 42 мм. Часы достаточно толстые, 14 мм толщиной. Корпус пластиковый, стекло акриловое, ремешок резиновый, клипса вот здесь металлическая. Вот эта часть, безель, она из металла, который очень напоминает алюминий. Похоже, что это алюминий и есть. Обратите внимание, что стекло немножко утоплено относительно безеля, то есть находится под определенной защитой. Давайте еще посмотрим на заднюю крышку. Вот задняя крышка, полное название модели Timex RMN Triathlon. Крышка из нержавеющей стали. Здесь указано класс водозащиты 100 метров, а также указан тип батареи CR2016 и также вторая еще SR626 серебросодержащая батарея, то есть серебросодержащая батарея. Вот. Ну теперь давайте по функциям. Основной дисплей показывает часы, минуты, секунды, день недели, месяц, число, а также полностью стрелочная индикация времени, то есть часы, минуты, секунды. Стрелки, обратите внимание, очень тонкие, то есть это и хорошо, и плохо одновременно. То есть хорошо то, что они практически не закрывают в любом своем положении показания цифрового дисплея. Плохо то, что если у вас проблемы со зрением, то в общем-то такие стрелки не так-то просто рассмотреть. Я еще дальше покажу, как это выглядит в другом исполнении, пока идем дальше. Секундомер. Секундомер с памятью на 50 кругов запускается удобно вот этой фронтальной кнопкой, красиво оранжевой. Эта же кнопка и сплит, то есть промежуточный результат. Поехали. Первый круг. Пробежали, нажали, смотрим. Значит, секундомер продолжает работать, о чем вот этот индикатор говорит. Вот. Дальше они автоматически переключились дальше. Вот здесь показывается время второго круга. Здесь общее время. И так далее. Второй круг пробежали. Там третий, четвертый. Но я буду показывать третий, там, четвертый и стоп. То есть, кроме того, что вы могли смотреть все результаты во время бега, ну или там, что вы замеряли, может быть, другие какие-то показатели. Здесь есть функция Recall. Вы можете все это посмотреть после тренировки. Как мы видим, первый круг, второй, первый, второй, третий, ну и так далее. В общем-то, все показатели остались в памяти. Вот. После этого, когда мы посмотрели, мы можем все это сбросить. Следующая функция таймер. Таймер здесь очень простой. Я установил заранее время на 10 секунд, просто для того, чтобы вы посмотрели время сигнала. Здесь режим только однократного срабатывания, больше ничего нет, никаких интервалов, ничего. То есть 10 секунд прошло, идет сигнал. Все, можем прекратить. Ну, время, естественно, можем поставить любое. Следующая функция. Будильник. Будильник здесь тоже один, несколько необычно, потому что мы уже привыкли, что здесь и 5, и 3, и 5 будильников. Может быть, здесь будильник один. Единственная фишка, что мы можем поставить будильник на каждый день, на уикенд, то есть, соответственно, на выходные дни, субботу, воскресенье, и на weekdays, то есть на рабочие дни, и он будет срабатывать только в эти дни. Давайте ее выключим все-таки, чтобы он не в нужное время не срабатывал. Да, и еще я хочу сказать, что здесь есть второй часовой пояс. Он устанавливается тоже в установке, или мы можем его посмотреть кратковременно, нажав вот кнопку. Мы заранее устанавливаем второй часовой пояс. Или можем переключить
удерживая кнопку, и у нас будет в цифровом дисплее отображаться все время часового пояса, второго часового пояса. Да, и есть еще такая интересная дизайнерская фишка, ну, по большей части только дизайнерская, потому что другого применения я ей не нахожу. Вот смотрите, удерживая эту кнопку, мы можем получить вот такие супер минималистические часы вот в таком дизайне, то есть когда только стрелки и больше ничего, причем стрелки, еще раз обращу внимание, очень тонкие. Теперь я хочу показать подсветку. Если у вас включен дисплей, то, в общем-то, все нормально. Смотрите. Вот так выглядит подсветка, в общем-то, достаточно яркая. Даже стрелки можно при желании рассмотреть. Вот. Но если у нас будет отключен дисплей, то стрелки в темноте с подсветкой вы просто не увидите. Вот так это выглядит. То есть рассмотреть стрелки при таком освещении очень тяжело. Это нужно иметь в виду. Ну все, в общем-то, такие особенности. Осталось показать только, как часы смотрятся на руке, потому что, в общем-то, часы мне понравились. Вот часы на руке традиционно для Timex. Все очень четко, крупно, легко читается. Опять же, часы легкие, 55 грамм. Ну и, в общем-то, смотрятся достаточно стильно. Поэтому, кроме той конструктивной особенности, когда отключен дисплей, вы практически получаете нечитаемые стрелки с подсветкой. В общем-то, ничего плохого об этих часах сказать не могу. В общем-то, могу рекомендовать. Отличные часы. Все, всем спасибо. Пока. До новых видео.